Друзья, всем привет! Наконец-то на нашем канале начинается тестирование вот этого средства аминосила. Сегодняшнее видео будет не короткое, не быстрое, потому что сегодняшнее видео это начальное видео о применении вот этого средства как по инструкции, так и не по инструкции. Наше тестирование будет беспристрастное, и первый камень в огород производителя вот этого средства я уже сегодня в этом видео запущу. Как покажет это себя средство в дальнейшем, это мы вместе с вами увидим на нашем канале. Конечно, в интернете уже достаточно много видеороликов архаманов, ютуберов, которые применяли это средство еще год назад. Но, друзья, на нашем канале от вас, от подписчиков и зрителей канала было достаточно много вопросов и предложений, наконец-таки, и у нас на канале протестировать это средство беспристрастно, причем, да, беспристрастно. Что мы, собственно, и сделаем, потому что одно дело, когда это делаем мы со всеми плюсами, минусами и озвучиваем реально средство работает или нет, и другое дело, когда это делают продавцы этого средства, либо блогеры, ангажированные от этих продавцов. Да, это средство нам прислал производитель именно для тестирования. И я согласился протестировать с условием, что производитель этого средства, точнее не так, производитель предложил, что если мы будем тестировать это средство, то производитель предоставит на наши ежемесячные розыгрыши орхидей, которые мы проводим каждую последнюю субботу месяца на нашем канале, предоставит для подписчиков и зрителей призы на целый год вперед. Я, естественно, согласился с условием, что буду тестировать это средство и все плюсы и минусы буду озвучивать. И каким бы ни был результат этого средства, я его озвучу. Может быть, у нас ничего не получится, а может быть, наоборот, все круто получится. Но, тем не менее, это будет честно, непредвзято. И вот как оно есть. И поэтому сейчас и производители, представители производителя, и человек, который придумал все это дело, вот это средство, тоже смотрит наш канал. И этот видеоэксперимент на нашем, точнее не эксперимент, а видеотест этого средства на нашем канале. И все переживают. И представители компании, производящей аминосил, мне уже в WhatsApp написали, что видели распаковку нашу на канале, большой посылки, которую они нам прислали. И теперь бы еще бы так же красиво все получилось с их продукцией, с применением, и их продукция показала бы результат. И судя по комментариям к тому видео, которое было примерно неделю назад, но все видео будут собраны в один плейлист, и ничего не надо будет искать. Плейлист так и называется уже на канале «Аминосил для орхидей». Там самое первое видео это распаковка, это будет второе видео, и все следующие видео по тестированию, применению этого средства на орхидеях и результатах их проведения, этих тестов, все будет в этом плейлисте. Поэтому, кто еще не подписан на наш канал, подписывайтесь. Подписывайтесь на этот плейлист и следите за результатами. И производитель тоже волнуется, как и я, собственно говоря, волнуюсь тоже по применению этому средству. Значит, в сегодняшнем видео мы не только заглянем, применим, но и еще я вам сейчас покажу две орхидеи, которые уже одну я вчера показал. Орхидею, на которой мы применим аминосил, это вот эта вот орхидеюшка, фантастическая жемчужина, которая
меня мучает 2 года, которую я мучаю 2 года. Очевидно, что она слабая. Я уже вчера рассказывал про эту орхидею. Я все подробно сейчас рассказываю специально, чтобы дальше потом галопом по Европам идти и не возвращаться с подробными рассказами, а давать ссылочку на это видео. Почему это, значит, орхидея? Потому что она 2 года постоянно в болезненном состоянии. Она с тайваньской теплицы. Орхидея болезненная и то наращивает корни, то их сбрасывает, то наращивает листья, то их сбрасывает. Постоянно такой какой-то, как птица Феникс, то расцветет, то увянет. Мы перепробовали все. Вот вчера было много советов, чем ее обработать, как ее, значит, посадить, что с ней сделать. Друзья, за эти 2 года я применил все то, что начиная с 2017 года на нашем канале по сегодняшний день, о чем я рассказывал, показывал, что мы применяли за эти долгие годы на нашем канале. Я все эффективное и действующее на этой орхидее применил. Тишина, вы сами видите, то есть это уже 3-й раз наращиваются корни у нас, 3-й раз за 2 года, и они начинают, я уже вчера показывал, где-то начинают отсыхать, то есть такая неустойчивая орхидея. Вот сегодня мы ее, эту слабенькую орхидею, на ней испытаем аминосил, начнем испытывать аминосил. Почему так? Почему не сразу на здоровой, просто там спящей орхидеи, а потому что в общении с представителем компании, производящей аминосил, акцент и был сделан на том, что: Георгий, а у вас есть слабые орхидеи? Я говорю, ну если по сусекам поскрести, то найду. Есть у каждого архамана, у которых орхидей не 1 десяток, а в нашем случае не 1 сотня, обязательно в текущем времени какая-то из орхидей будет слабенькая. Есть. А почему? Вы спрашиваете. Потому что аминосил, значит, по заявлению производителя, но я здесь на коробке нигде, кстати, об этом не прочитал. Значит, производитель настаивает, что аминосил воскрешает больные, уходящие большими шагами в орхорай, орхидеи. То есть возвращает их с этого пути, оживляет их, воскресает и, в общем, там все прелести и прелести. Кстати, в комментариях о распаковке этой посылки подавляющее большинство тех, кто оставил комментарии, зрители, подписчики, может быть, мимо проходящие люди, очень положительно отозвались об аминосиле и подтвердили, что аминосил действительно воскрешает. Были единичные такие замечания, что купили аминосил и он ни туда и ни сюда, ни о чем. Но, друзья, я повторяю и буду повторять, что на свете не существует ни одного средства, которое бы в 100% случаях на 100% растениях давало 100% результат. Нету такого. Есть средства, которые в половине случаев, там, в 60 случаях процентах, в 10 случаях, в 80 случаях процентах дают положительный эффект на тех или иных орхидеях. Но так, чтобы 100% нету ни одного в природе и не в природе тоже. Вот. Таких средств нету. Это не важно, касается ли это стимуляции роста корней, касается ли это, я не знаю, подкормок удобрений, каких-то еще средств там, по болезням, особенно по болезням, укреплению иммунитета, по борьбе с насекомыми вредителями и так далее, тому подобное. В общем, со всеми жизненными процессами растений. Так что вопрос в том, на какую долю процента это средство дает положительный эффект. Вот мы с вами и будем выяснять. Сегодня у нас 2 орхидеи. Одна вот эта, 2 года мучающая меня, фантастическая жемчужина, на которой я все испробовал. И вторая, здоровая орхидея, но она, несмотря на то, что здоровая, прекрасно растет
наращивает корни, живет, жирует, вот такие вот листья. Это, друзья, те, кто постоянно смотрит наш канал, те ее знают, это орхидея мальчик, как я ее называю, да, мужская орхидея, которая не цветет, не дает потомства, которая просто как трутень живет себе, жирует и все, а не цветет. То есть это та самая орхидея, ой, надломил корешок, вот так сделал, надломил, ну ничего страшного. Это та самая орхидея, которая, вот сюда я ее поставлю, которая появилась у нас на канале уже, наверное, лет 5 назад. Мы ее купили уценкой. Мы даже не знаем, как она цветет. На этой орхидее я показывал, как наращивать корни. Она у нас росла. Как раз эта самая орхидея отвечает нам на вопрос, почему я не выращиваю корни орхидеи в открытой системе. Но это отдельная тема. Но, в общем, она у нас 1,5, по-моему, или 2 года просто в пустом кашпо была с открытыми корнями. И тоже периодически наращивала корни, жирела, росла, все с ней было хорошо, листья, все. Мы ее и кормили, подкармливали, стимулировали, все здорово. Пока не надоело нам это дело, и мы уж сжалились на ней, давай мы тебя посадим. Мы ее посадили, она у нас, по-моему, уже 2,5 года в этом горшке, или 3 года в этом горшке уже в крупной такой вот в коре. Все хорошо с ней, но она тоже у нас не цветет. Я уже все с ней делал. И температурный режим. И неделю она у меня в темноте стояла. И все возможные танцы со стимуляторами, с бубнами, заговоры. Все. И пугал ее. Наверное, месяца 3 назад говорил, что я тебя разыграю. Отдам тебя в другие руки. Уедешь в другой дом. И как мне вчера посоветовали поступить вот с этой вот орхидеей. Говорит, поставь ее рядом с мусорным ведром и скажи, что ты ее выкинешь. И тогда она точно начнет расти, будет себя чувствовать хорошо. С этой орхидеей все прошли мы. Ну вот она не дает никаких цветоносов, ничего. Мы вот советовать, друзья, не надо. Мы применили все. Я не думаю, что... Ладно, не буду это говорить, а то скажут самолюбивый слишком. В общем, вот сегодня у нас 2 вот этих орхидеи, на которых мы применим аминосил. Почему это здоровая орхидея? Потому что, значит, аминосил нам говорит о том, что регулярное использование аминосила 1 раз в 2 недели, а именно с такой периодичностью я в среднем поливаю свои орхидеи, обеспечит обильное цветение и здоровье вашим цветочком надолго. Поэтому я надеюсь, что она обильно зацветет. Это раз. А вот эта вот орхидея оживет скажем, по рекомендации производителя вот этого средства, которое изначально производилось для орхидей, а уже потом расширилось на другие растения. Значит, поехали. Что это такое? Вернемся к началу. Аминосил, друзья, это комплекс, витаминно-кислотный такой комплекс, и который содержит макро- и микроэлементы. Значит, что этот комплекс дает? Вот здесь все на коробке написано, друзья, все. Я сейчас вкратенько все пробегу, это важно. Значит, аминосил дает, насыщает растение, субстрат и почву всеми необходимыми витаминами, укрепляет здоровье и иммунитет растения и безопасен для людей и животных. Это тоже, кстати, немаловажный момент, потому что у меня под столом постоянно возлегает на подушечке моя собака, а напротив на стуле возлегает мой кот. И их безопасность на первом месте. Значит, аминосил состоит из чего? Из макро- и микроэлементов: азот, фосфор, калий, кальций, магний, цинк, медь, марганец, железо. Вот здесь вот все. Можно нажать, друзья, паузу и прочитать все то же самое, что я сейчас читаю, друзья. И это средство содержит 40 аминокислот. Среди которых, ну, друзья, я вот 2 разных вида кислот. Это
протеиногенные и непротеиногенные кислоты. Я уже, и не только я, повторял, что вот я обычный простой человек, не наделенный какими-то биологическими, какими-то там специальными химическими знаниями, образованиями. И, знаете, даже, знаете, понять, что это за аминокислоты, для чего они, я вот даже вообще не имею представления. Но где-то понимаю, что задним умом, что это полезно, потому что и для человека тоже присутствие аминокислот в еде, в потребляемой пище тоже полезно. В общем, не знаю и даже гуглить не хочу на предмет. Вот это как раз-таки могли бы сделать кратенько, где-то рассказать производители вот этого средства, хотя бы на сайте, что, для чего, какая кислота. Я на сайте, к сожалению, не нашел этой информации. Это минус первый. Мы еще к минусам вернемся. Значит, здесь вот общими словами просто написано, что витамины необходимы для полноценной жизни всем растениям, так же, как и человеку. А аминосил первый в России комплекс поливитаминов, разработанных специально для декоративных и плодовых культур. Аминосил легко усваивается растениями и уже через 1 месяц полностью восполняет недостающие макро- и микроэлементы, а также аминокислоты, необходимые для гармоничного развития роста и сильного естественного иммунитета растения. Все. Больше ничего про аминосил здесь не написано. Ну и соответственно, что аминосил для орхидей, обильное цветение 60+ дней, питание и здоровье. Но, друзья, я как человек, который увлекаюсь уже через месяц будет ровно как 20 лет, друзья, знаю, что фаленопсисы, они и так растут, цветут, точнее цветут от 60 дней без каких-либо аминосилов. Но это так, чисто мое замечание в адрес маркетологов. Дальше. Как мы его будем применять? Применять здесь вот написана инструкция, которая меня ввела, значит, в некий такой ступор. А ступор я, друзья, сейчас объясню. Если абстрагируюсь я о вариантах применения этого средства другими блогерами, как применяли это средство, да, то у меня возникает вопрос. А вопрос в следующем. Значит, инструкция. Перед удобрением полейте культуру обессоленной, кипяченой или фильтрованной водой в скобках. Ну, от кипячения соли, насколько мне известно, не пропадают. А вот фильтрованные, да, но опять же, фильтр фильтру рознь. Если на фильтре стоит обратный осмос, то солей не будет. А если просто механический фильтр, он не избавляет воду от солей. Они присутствуют. Это вы можете на своих чайниках посмотреть. И даже я, когда воду кипячу через обычный фильтр без обратного осмоса, то через пару недель весь чайник у меня покрыт камнем, налетом, солями, да, отложенными. А вода, вот уже 2 года как у меня чайник, кипячу воду через обратный осмос, а внутри как новенький, как будто я вчера помыл. То есть никаких солей, ничего нет. Именно такой водой я и использую для всяких стимуляций, подкормок и т.д. и т.п. Водой, пропущенной через фильтр с обратным осмосом. Сегодня мы и эту воду применим на этом, значит, аминосиле. Значит, это первый момент. Второй, значит, 5 мл аминосила разбавить в 1 литре воды до образования однородного раствора. Под видео с распаковкой аминосила было много комментариев, что разбавляют, значит, 2,5 мл, а 2,5 мл это была годовалой давности ошибка на упаковке, когда писали, значит, в инструкции 5 мл на литр, а на картинке было нарисовано 2,5. Вот здесь вот на стаканчике было 2,5 нарисовано.
Вот. А в описании было написано 5. И, соответственно, люди много написали, что на 2,5. Кстати, применяют на 2,5 и говорят, что эффект очень даже неплохой. Мы будем делать все по инструкции. 5 мл на литр очищенной воды. Дальше. Вот здесь камень в огород производителей. Значит, размешаем сейчас 5 мл на литр воды, а дальше нужно поливать орхидею, в нашем случае орхидею, получившимся раствором ближе к основанию в горшке. Закрыть дренажное отверстие на время полива, дать свободно стечь через дренажное отверстие. И вот здесь у меня вопрос. То есть, как поливать? То есть, еще раз, я не понял. Вот у нас орхидея в горшке. Мы поливаем. На время, пока набирается горшок, мы закрыли дренажное отверстие на время полива. Это сколько? То есть просто проливом мы пролили, да, то есть набралась водой горшок при поливе, при наполнении горшка. Как набрался, мы открыли дренажное, слили, дать стечь. Либо это подержать в горшке 5 минут, 10 минут, 30 минут, либо как я орхидеи поливаю некоторые где-то 30 минут, где-то час, а где-то несколько часов орхидеи стоят с вечера до утра. То есть вот здесь вопрос, то есть закрыть дренажное отверстие на время полива, запятая, дать свободно стечь через дренажное отверстие. Вот здесь вопрос, и мне непонятно. Поэтому мы будем поливать так, как додумываем. То есть вот как у меня мозг работает, вот так я буду поливать. И будем смотреть, что будет с орхидеями. Все. И четвертый этап — это регулярное использование аминосила 1 раз в 2 недели обеспечит обильное цветение и здоровье вашим цветкам надолго. И стоит ссылочка «Важно», друзья, вот здесь вот на упаковке, что учитывайте цикл полива и ухода за вашим видом орхидей. Смотрите информацию в разделе «Полив и уход» на сайте www.aminosil.ru. Зашел на сайт, друзья, ничего, абсолютно ничего дополнительного тому, что написано вот на этой упаковке, на сайте нет. Я хотел про полив что-то там подробно, про кислоты вот про эти вот подробно. Ничего не нашел на сайте. Сайт, ну честно, вот не в обиду производителям, сделан как просто посадочная страница, такая одностраничник, обычный такой замануха. Ну вот не раскрывает тему, не раскрывает. Вот. И вот только благодаря, наверное, блогерам, да, которые уже применяли это средство, вот мы сейчас будем его досконально разжевывать, применять, тестировать, наверное, и вот и будет продаваться и результат давать вот такой вот аминосил, или продаваться, или не продаваться, вот результат его популярности, да. Вот только из-за блогеров, которые берут и делают вот такие тесты. Все, друзья, ничего больше здесь на упаковке не написано. Что, давайте. Вот такое вот видео у нас сегодня. Опа. Достаем. Так, ну... Все то же самое, друзья. Ну вот здесь вот написано на зеленом. Ну и там тоже написано, что здесь органические витамины для растений подходят для ухода и удобрения всех видов орхидей и ароидных. Вот, и ароидных. Все, инструкция также. 5 мл. На литр воды. Ну что, давайте, пожалуй, начнем. Начнем вот с этой орхидеи. Значит, важный момент. Производитель настоял, что обязательно корни должны быть напитаны водой. Вот у нас эта орхидея напиталась водой. Поэтому я сейчас с этой орхидеей, да я не буду ее с этого горшка, я просто воду отсюда солью сейчас. Заодно протру от водорослей. Вон они плавают у меня в водоросли. Опа, вот отсюда все.
Но это мы ее уже напитавшуюся обратно сюда вернем. Вот. А сейчас я возьму в воду, добавлю 5 мл на литр. Обязательно перемешиваем, о чем не сообщает производитель. Открываем. А что-то упаковка слишком легко открылась так. Да? Ой. И, значит, много было вопросов, какой запах у этого средства. Я открыл, ну, примерно, знаете, я живу в частном секторе. Вот, даже давайте не так, это будет плохое сравнение. Наверное, многие из вас купались в прудах. На прудах, на которых камыши растут, камыши либо тростник. И когда, знаете, заходите вы в эти пруды, там, знаете, такая дно, как черный такой ил. И вот когда вы наступаете по нему, вот эта черная глина, ил, он такой всплывает и издает вот такой вот характерный аромат. Характерный аромат. Вот, друзья, вот такой аромат издает вот это вот средство. Ну, это и понятно. Я в прошлом видео о распаковке рассказывал кратенько, из чего и как делают это средство. Так, ну что, 5 мл набираем. Вот, я набрал 5 мл. Точно? Да, вот, ровно 5 мл набрал в шприц. Вот, и сейчас вы увидите, я... Хопа. Вот так вот. Размешиваем. Все. И помещаем нашу сюда орхидею вот так вот корнями. Вот. Вот так вот. Предположим, что я лью воду медленно. Вот. И вода потихонечку заполняет горшок. И эта орхидея корнями находится в воде. Вот. С этой пока отставляем в сторонку. Теперь вторая орхидея. У нас в закрытой системе она посажена, друзья. Здесь дренажных отверстий нету. Поэтому тоже мы сейчас сделаем с этой орхидеей по инструкции. Если вот эту орхидею я целенаправленно подержу в воде, ну, наверное, не знаю, минут, наверное, 30 точно подержу. Я сейчас поясню почему. Потому что орхидея уже сейчас была в воде, она уже, ее вот корни покрытые веломеном, а веломен это как губка, состоящая из таких вот ячеек, в которой заполнилась водой, и эта орхидея из этих ячеек воду будет не один день доставать, использовать на свой рост и развитие, да, то я, честно говоря, до конца не понимаю, как вот в эти напитанные уже корни водой попадет внутрь вот этот вот раствор за 1-2 минуты. На мой взгляд, это маловероятно. Я даже сам на канале неоднократно озвучивал и рассказывал то, что я лично все процедуры со своими орхидеями, стимуляции, подкормки, корневые, внекорневые делаю до полива. То есть, если у меня там завтра полив, а у меня завтра полив, то сегодня я делаю процедуру стимулирующую, подкармливающую, потому что корни хотят пить, орхидеи хотят пить, вот эти все ячеечки, наоборот, пустые. И когда ты даешь вот эту живительную влагу, насыщенную стимуляторами, либо подкормкой, вкусняшками какими-то, орхидеи с удовольствием это потребляет, и это идет на пользу, в том числе и лекарства от болячек, в том числе и средства от насекомых вредителей. А вот когда корни, наоборот, напитаны просто, то все средства, они как с гуся вода проходят. То есть эффект очень-очень
на мой взгляд, сомнительный. Но, друзья, будем смотреть. Так, ну все, эта орхидеечка у нас отправилась, скажем так, на час. Вот на час я ее поставлю. В следующем видео посмотрим про нее через 2 недели. Да, это на следующий полив. А вот с этой вот орхидеей, она поливалась. Значит, эта орхидея поливалась у меня... Ой, сколько, сейчас скажу, 2 марта поливалась. Сегодня у нас какое число, друзья? Сегодня у нас 14, да, сегодня 14 марта у нас. Вот 12 дней назад вот эта орхидея поливалась. И вот сейчас я ее залью водой, без особо предварительного замачивания. Еще раз я... Кстати, друзья, на самом деле пахнет только вот когда открываешь вот этот вот. И есть такой небольшой характерный запах. Вот, он не распространяется, знаете, такой неустойчивый, не распространяется, как, допустим, дегтярное мыло по всему дому. А вот так вот локально он подпахивает. Но все равно, надеюсь, что он быстро выветрится. Так. Ну, что не сделаешь ради своих орхидей. Так, вот так. Все, закрываю. Так, да, таким, знаете, еще чем-то подпахивает, таким, как бывает яичко чистишь вареное. Вот, что-то такое есть вообще. Все, заливаем. Вот хоть, почему производитель говорит, нужно... ближе к основанию, потому что у орхидей, ну это по крайней мере у фаленопсисов, так, корни от основания в стороны разрастаются, под основанием корней практически нету. Вот. Были сомнения у тех, кто использовал это средство, применял средство в том, что плане, что вот эта вот вещь сожгет корни. Но, по крайней мере, нигде в интернете тех, кто уже успел применить это средство, не сообщают о том, что что-то произошло плохого от применения аминосила, друзья. Были такие, знаете, единичные отзывы о том, что никакого эффекта. Но подавляющее большинство, которые применяли это средство и предварительно не замачивая корни, и 5 мл на литр, и 2,5 мл на литр, и на 10 минут, и на 30 минут, и на час замачивали корни без предварительного замачивания водой, ничего плохого не произошло. Вот. Ничего плохого не произошло. Все, друзья, чуть-чуть у меня осталось. Я не знаю, куда-то я это еще применю сейчас. Но к следующему видео я еще подберу уже еще пару-тройку орхидей в разных своих этапах жизни, в разном состоянии, для того, чтобы наш с вами тест этого средства был, ну, скажем, такой более объективный. Ну и, конечно же, орхидеи будут, как сказать, не в лучшем своем состоянии, вот так вот, да, потому что смысла нету. Если орхидея хорошо себя чувствует, я не вижу смысла ее дополнительно чем-то стимулировать и так далее и тому подобное. Другое дело, если орхидея болеет, либо долго с ней что-то не происходило, либо она ослабленная. Вот здесь, да, я думаю, что аминосил самое то. Все, друзья, вот эту вот орхидею я подержал буквально 10 минут. Вот, специально на время смотрю. Пару минут уже прошло. Сейчас корни насытятся. Я солью эту воду. И все. Будем смотреть, что дальше с этими орхидеями будет происходить. Ну, а те, друзья, кто уже оценил по достоинству, наверное, да, аминосил, те могут,
как сказать, испытать удачу. И в субботнем 25 марта у нас состоится очередной розыгрыш орхидей на канале и полезностей для орхидей. Вот среди этих полезностей будет разыгран вот такой пол-литровый флакон аминосила среди участников прямого эфира, кто будет участвовать в прямом эфире и оставит комментарий под видео, которое я в прямом эфире покажу, под каким нужно оставить, и программа выберет случайный комментарий оставленный, и этот автор этого комментария получит вот такой вот аминосил. И в ближайший год так у нас и будет разыгрываться вот это вот средство аминосил. Это те, кто либо оценил эффект этого средства, да, о чем писали в комментариях много в прошлое видео, либо для тех, кто хочет попробовать это средство, да, не дожидаясь результатов наших тестов, да. Принимайте, заходите 25 марта к нам на канал в 10 часов по Москве, принимайте участие в розыгрыше орхидей и вот этих вот флакончиков с аминосилом, любезно предоставленных компанией-производителем. Все, друзья, всем хорошего настроения, всем добра, здоровья, до встречи в следующем видео. Вот эту орхидею я уже солью, а та орхидея еще побудет, как я уже сказал, часок ее подержу, а эту солью. Вот. Вот так раз в 2 недели перед поливом мы наши подопытные орхидеи будем проливать аминосилом. Все, всем пока.